Все, пошел. Так, ложусь. Сидим. Когда чисто снеговой чай будет, это даже вкуснее. Да какой можно пилить туда? А до утра сможет закипеть? Чего? Закипи. Ну вот там, смотрите, вон, видите, гора отходит, вон. Не-не, она это Вот гнилая. можно вот эту Гнилая? постелить, топтать вот тут вот, давайте, Нет, допустим, гнилая, или она не где-то. такое. Это у нас будет... Березка. Так, все, сейчас я это... Так. У нас будет сегодня лесной чай. Да не. Они будешь пилить? Севыми. Так, смотри, вот сюда вот. Сейчас я покажу. Снеговая, красиво. Надя, а где? А, на спине рюкзак. Ну вот тут такая. А что-то все сняли, отдыхают, а я что-то как к родному. Я не чувствую его даже. Видишь, наклоненный. Все отдыхают, как отдыхаю. Я чуть снизу. Для противовеса. А вот смотри, это закоска. А вот Так, держи твой. Этого мало. Но если ты курплява, Ну да, чтобы нога не замерзла. какую? Женя, можно то? Давай. И костер брошу. Сырое. Да там что только нет. Это заберешь, да? Давай мне. Вот, стаканчик убираем. Давай, погоди. Это плохо, все как можно. Я понял. Вы имеете в виду, нам тогда завтра там. Да. А то придется вас нести. А то придется нам вас нести. О, снег пошел чистый. Не знала, что это, что? так, ну что, давайте мы сейчас все натопчем, чтобы у вас ноги не мерзли. Девочки, мальчики, кого-нибудь бутербродов, кому поделиться? Да, можем поделиться. У кого нет еды? Давайте я сейчас тогда запалю костер. Так, Нет, все на паре. так, вот это у нас бы набрала ее. Киса, отдайте колбасу. И вам ничего не будет. Вот, вот еще дамки. Вот это попилишь, ага. Это вот сейчас подожди, вот это. Надо, значит, отписывайте. Каждый. Один держит колбасу, другой держит. Я хотела ей тоже 14 мы пробовала 16. А Надя маме захотела, сказала, будет 13. на моей доске. 64
Это мало. Так, надо будет что-то вот сюда, на этот бросить. Непонятно, да. Надо еще что-нибудь. О, молодцы. Чтобы согреться, да? Молодцы, давайте. Поди. Так, внимание, я сейчас, вы отсюда вот чуть-чуть отойдите, там вон костыли можно убрать. И вещи, да, чуть-чуть надо убрать. Вот видите, это живая на будущее. Получается листья, то есть что, то есть, ну она потом распустится, ветки будут, поэтому она гора. Ну, моя сказала, мне, говорит, достаточно. А вот эти вот, они, смотрите, они сухие. Вот это я не съела. Я говорю, мне бы, наверное, 250 было бы формально. А больше говорят, там тоже жучек начинается. Так, все, Я сейчас вот тебе зажигаем. рассказываю, либо тоже туда ближе уже. У меня тут этот, свечка. Сейчас, давайте я. Мне она быстро. Такая пила, да? Сломать ее. Нет, кстати, с хорошей дружбой называется. Держите. Это, Александр, сейчас распилите, вот сюда что-нибудь бросите на ту сторону. Так, это так сгорит. Давайте вот это. Наполовину надо искать. Так, можно дровину? А мы так бросим, она перегорит. Да это лучше как упор. Да, или упор. Нам надо еще Надо сказать, гори-гори ясно, чтобы не погасло. кто разводит, он пусть и говорит. А в банк пошла она Гори-гори ясно, останавливает в банке. Как по маслу. Ну, куда? Она тоже складная, да? Да. Малейший. Зиму провожать, да? Так, это тоже надо, да? Давайте еще тоже. которые попили. Вдруг нам не хватит. Рукавица у вас в костре. Нет, левая рука. Логин, пароль вы потеряли, естественно, вы ничего не подключите. А Не лазит. если много дней, поначалу вы тогда, да. В машине не надо, не пускай. Да пускай сам надо, ну или будешь включать бесплатно. Обложить вокруг, ломать. Много есть, конечно, платно. Так, ты вот сюда вот, Александр, Мам, подай ты вот эти сырые как раз на нее вот вместо котла брось туда, они так противоречат. Хорошо. Они гореть все равно не будут. Вот нет, пусть она лежит. Нет, на нее прям. Поэтому я Да, а туда на нее брось туда. хлеба перевешивай краюшку. Я понял. Не, я хотел поближе подвинуть. Вот так. Еще. Еще? А что там в центре? черное? Туда, наверное, добавлять сейчас придется. Чуть-чуть, там у тебя, ты говорила, вода есть? А что, там нет воды? Там подниматься Мне кажется,